Уверенность половина победы. La confiance, c'est la moitié de la victoire. Правда? Да. Bonjour, Здравствуйте. Еще раз. encore une fois. Как вам зовут? Comment vous appelez-vous? Меня зовут Je m'appelle Yulia. Да? Да. Сколько, Quel âge вам avez-vous? Полных. Au complet? Моя мама всегда Ma mère dit toujours, 18 лет, остальное j'ai 18 ans et le reste, c'est l'expérience. лет? Да, это хороший Bonne ответ. réponse. Мне нравится анекдот по этому J'aime поводу. l'anecdote. Когда девушку спрашивают, сколько вам лет, она говорит, Quand 25. on demande à une fille, quel âge avez-vous? Мужчина Elle dit, отвечает, ну как 25? Вы 5 лет назад 25 говорили, что вам ans. Elle dit, 25. comment ça Она 25 говорит, а ans? я не из Vous тех, m'avez dit кто сегодня 25 говорит ans, одно, а завтра другое. que vous aviez déjà plus de 5 ans. Et la fille, elle répond, ben, Хороший. c'est parce que je tiens je n'aime pas les gens qui changent d'avis. Мне 39 J'ai лет. 25 ans, il y a 5 ans et encore 25 ans aujourd'hui. Вы, J'ai 39 ans en réalité. С Киева или другой Vous êtes de город? Kiev? Я с Крапивницкого. Раньше это был Non, je Кировоград, viens de но в связи с декоммунизацией его переименовали, и теперь это Крапивницкий. У Kniepetnitsky. нас в нашем городе первый театр в Dans notre Украине, ville, il y a он le тоже premier théâtre называется de Крапивницкий, l'Ukraine. и поэтому наш город называется тоже так вот в честь этого театра. Notre ville est nommée en l'honneur du théâtre qui est très connu en Ukraine. Это недалеко, C'est pas это très loin 280 de Kiev. километров, 4 часа езды C'est на 4 heures en автобусе. autobus, un peu plus de 200 km. Окей. Ну, это далеко. Так, соу-соу. Да. И как вы нашли Comment avez-vous наше trouvé notre agence? агентство? В Par интернете Internet. нашла. Интернета? Да. Значит, вы осознанно... Donc vous Да. faites une décision consciente de rencontrer votre mari, bien sûr. Конечно. Да? Конечно, да. У вас есть Vous avez des детей? enfants? У вас Нет. Non, je n'ai pas d'enfant. Нет? Нет детей. И В планах Je действий. planifie en avoir. Je veux en avoir. Конечно. да. Любая женщина нормальная, здоровая, N'importe хочет иметь quelle femme детей. normale veut avoir des enfants. И вам не пугает встретить Ça ne иностранный fait pas peur de муж, rencontrer un homme à переехать в l'étranger, de другую partir dans un страну, autre pays, научить d'apprendre une новый nouvelle langue? Нет, Non. язык? Нет? нет. Если я встречу свою половину, Si je rencontre ma любимого moitié, l'homme que человека, j'aime, что для меня важно, с которым я смогу построить avec qui je peux сильную construire une семью. famille forte, Какая quelle разница, différence? где, Où est-ce qu'on правда? est? Да. Il n'y a pas de différence. Какая разница? Но Я понимаю, Je о чем вы comprends ce que vous говорите, dites. сложностей Oui, il y будет aura beaucoup de много. difficultés. Я считаю, что если два человека Mais je хотят, они все considère que si преодолимы. deux personnes Кем вы veulent, ils работаете, réussissent. например? Я имею два J'ai высших deux образования. Сейчас diplômes я работаю медицинским universitaires. представителем в компании Je suis КРК. représentante médicale pour la compagnie KRK. А продавать Vous vendez des лекарства médicaments? или, Немножко по-другому. Мы Non, on не ne vend продаем. pas. Мы проводим On информационную fait un travail работу. d'information Проводим информационную работу с врачами, auprès des docteurs, с девчонками в аптеках. dans les pharmacies, on fait des présentations. Лекции, фармкружки. То есть у нас нет прямых продаж. On ne fait pas de la vente. Например, как вот в аптеке On ne fait pas de la vente directe. On fait simplement de la formation. Я обучаю. J'apprends aux чем gens мой препарат лучше, чем другие pourquoi notre аналогичные. Я produit est meilleur que les договариваюсь о concurrents. назначении, о On fait des рекомендациях, recommandations. ссылаясь на свои знания, ссылаясь на преимущества моих препаратов. J'explique les avantages значит, de вы notre можете работать в этой médicament. сфере и в Конечно. той, и в другой стране. Oui, Да. je peux travailler dans Ну и n'importe плюс quel у pays. меня, я провизор. En plus, je suis Это то же самое, proviseur. что фармацевт, но C'est un peu с comme высшим directrice de образованием. pharmacie, mais avec Вот, то une есть я могу haute работать и в formation. аптеке, и Je peux travailler заведующей, dans une directrice de pharmacie. Да, да, понятно. Плюс у меня еще Et en есть plus, диплом j'ai un учителя. diplôme d'enseignante. Что? Диплом учителя. Да? Да. Вы уже были... Vous avez déjà été преподавателем? enseignante? Я не работала по первому Non, je n'ai pas travaillé образованию. Я пошла, enseignante. в свою школу, которую я закончила золотой J'ai terminé avec une médaille d'or dans mon Посмотрела на école. деток, да, и решила, что это не для меня. Женский Non, коллектив, l'enseignement, ce n'est pas pour детки. moi. Я вот когда училась, Collectif я мечтала быть féminin, учителем, а потом мне больше les enfants. захотелось вот такого больше живого Je voulais общения, plus больше de креатива, вот, créativité dans mon travail. челлендж Plus de каждый раз, challenge dans вот mon travail. какой-то, вот у меня каждый раз там какой-то план продаж, J'ai des plans de какие-то vente, новые des цели, nouveaux 16 визитов каждый день. 16 visites То par есть jour. вот немножко такая работа не Je ne veux pas de монотонная. monotonie. Значит, для вас работа это очень Pour важно. vous, le travail, Вы c'est любите très работать. important. Люблю. Oui, Да, vous aimez да. travailler. Вы не можете Vous pouvez pas оставаться rester à la дома maison и et заниматься, vous occuper de la Только maison. хозяйством нет. Enfin, mon Нет. foyer, c'est pas pour vous.
Я люблю, когда дома всё J'aime чисто. У quand меня tout est всегда propre dans дома la maison, чисто, quand tout порядок. est en То есть ordre. я всегда поддерживаю порядок. Я вкусно Je fais bien la готовлю. cuisine. Но для себя, для самой всегда мне, ну, там что-то такое специальное готовить лень. J'aime toujours То есть я там что-то, что побыстрее. manger rapidement, donc je ne Потому что cuisine pas всегда pour куча moi, каких-то parce que j'ai toujours дел. des affaires à Но вот faire. просто заниматься Mais домом, simplement это вот m'occuper de la слишком maison, мало ce для serait меня, beaucoup да, trop peu pour moi. действительно. То есть мне бы хотелось, чтобы у меня была Je voudrais avoir une семья, famille, работа. un travail. То, что, мне кажется, успешный человек успешен Je во pense qu'une всем. personne Et on qui может est это réussie успешно est сочетать. réussie dans tout. Все это. Да, И вы уже много Vous avez путешествовали? déjà beaucoup Да. voyagé. Да? да. Vous êtes allé où? Вы были? В этом году, давайте Je я vous расскажу, raconte где cette я année. была. В этом году я была в J'ai été aux США. États-Unis. США? Да, у меня была J'avais le мечта rêve побывать в d'aller à la НАСА. NASA. Я была в Je suis allée à Хьюстоне, в Houston. НАСА, и была в Нью-Йорке. Je suis allé à New York. Вот. Потом я была в Ensuite, je suis allé en Italie, в Таурмино. à Taormino, c'est en Sicile. Да, на Кипре Je suis allé à была. Chypre. Вот. И 3 недели назад была в Et il y a 3 Швейцарии. semaines, j'étais en Suisse. Уля! Еще была в Et oui, je suis aussi allé en Turquie. А откуда Pourquoi столько tellement de voyages? путешествий? Ну, я стараюсь, вот как у нас есть государственные праздники. On a des vacances, des journées fériées. Есть государственные праздники, я всегда стараюсь эти праздники Et j'essaye использовать. toujours То есть я беру, d'utiliser например, 2 выходных, les там, congés может быть, fériés. один какой-то у меня Et вообще puis, отпуск, si один jamais идет, j'ai у меня des journées de получается réserve, 3-4 дня. je Это prends не 4 длинное jours de vacances. путешествие, это Ce sont des petites коротенькие, vacances в середине рабочего цикла. au milieu Но они так d'un меня cycle de заряжают travail. позитивом. Puis ça me Мне remplit потом очень de легко positif. продолжать мою работу. У меня Après, j'ai de есть l'énergie. стимул. Я C'est un там планирую stimulus какие-то pour moi. следующие Et je planifie mon путешествия. prochain voyage. И, ну, например, в США вы получали Pour aller aux États-Unis, vous avez reçu un Конечно, visa? да, это уже я в этом году была 4-й Oui, раз. cette année, c'était mon 4e Вот, voyage aux в США, но États-Unis. это я вам просто рассказала этот год. Я получила J'ai визу, reçu да, un visa потому parce что que- у меня, в принципе, parce que j'ai хорошая визовая J'ai une bonne история. 2 histoire раза de была в visa. Лондоне, Je suis déjà allé 2 fois à и мне визу Londres дали без et проблем. on me donne le visa sans aucun problème. Туристическую. Touristique, bien sûr. Да, И вы, на 10 лет. и когда вы путешествуете, вы любите путешествовать Quand vous voyagez seul Ну, ou- бывает, я с друзьями Parfois avec des путешествую, но amis, чаще у нас не сопрягаются mais les графики, graphiques не ne tombent pas получается, bien чтобы мы ensemble parfois, вместе alors это quand on voyage спланировали. Тем более, ensemble. учитывая, что это выходные En plus, c'est дни, comme c'est des jours то de... есть, ну, не всегда de fin de получается. semaine. Бывает, вот в Турции я с En мамой Turquie, je suis летала, allé avec ma mère. а все остальные разы Et tous les сама. autres voyages, je suis allé toute seule. Значит, главный вопрос. Кто вы Et хотите quel genre d'homme vous встречать? voulez rencontrer? Какой мужчина ваш, C'est quoi l'homme de vos rêves? мечты? Он Il не aime voyager, путешествовать, j'imagine. я предлагаю. Он любит путешествовать. Il и aime вообще он voyager, mais активный c'est un homme человек, actif. и человек, который меня C'est quelqu'un qui va me bien то me есть, sentir, который будет уважать qui va меня, me со мной respecter считаться, которого я буду уважать et que в je ответ. respecterai en Я retour. думаю, что это комплекс, C'est un complexe, это c'est un ensemble. перечень, не меню, C'est pas un правда? То menu. есть нельзя там сказать, что вот эти, вот эти, On вот ne эти peut pas dire качества, c'est а telle ou потом telle ou встретишь telle человека с qualité. такими качествами, а Et чувствуешь, parce que что si он on не твой. rencontre une personne Это qui и a ces харизма, qualités, да, ça ne fonctionne pas. и C'est le флюиды charisme, c'est des какие-то, и fluides. умение общаться, и вообще человек в C'est целом. une personne Поэтому я dans хочу son встретить ensemble. своего Je veux человека. rencontrer mon homme. Да. И, значит, вы сразу Donc чувствуете, vous если sentez это ваш directement si c'est человек, votre personne ou pas. Для вас, как работает Comment процесс? travaille le Это process длительный pour vous? процесс или- Вы знаете, по-разному. Vous savez, Бывает, ça вот peut être видишь varié. человека, там какие-то короткие общения и комфортно. Parfois, sur une А petite бывает, что conversation, вот on est как-то сразу confortable. тяжело, а потом узнаешь человека Parfois, c'est лучше, difficile, и всё difficile, et après, quand on хорошо. connaît la personne, tout va bien. Да. Поэтому Il n'y a pas de правила règles нет dans в ce этом domaine-là. деле. Нету. Значит, у вас нет список Vous n'avez pas de критерий, liste de critères. где Où est-ce он qu'il habite, живет, страна, где он живет, le pays où il habite, кем он quel est son... работает, это не- C'est это pas не pour для vous, вас, ça. да? Ну, это как бы... Я могу придумать эти критерии, Je всю жизнь pourrais искать inventer человека, ces critères подходящего под et критерии, choisir toute и ma vie пропустить selon des critères, et à ce moment-là, je настоящего manquerai человека. То есть я l'homme считаю, что vraiment всегда важен pour moi. человек, личность, да? Ce qui est То есть его important, c'est la персональные personnalité de данные, l'homme а не et pas les критерии. critères. Потому что есть масса примеров, Il y a tellement когда d'exemples человек занимает высокий пост, да, он там известный, quand всё, quelqu'un но он плохой quand человек. quelqu'un répond à tous les critères, mais И en с ним fait, c'est pas рядом une bonne некомфортно, personne. его близким, родственникам и так далее. То есть для меня важно, чтобы действительно я с этим человеком могла создать крепкую, надежную Pour moi, семью, c'est important de крепкость. rencontrer un homme avec qui je pourrais fonder une И вопрос famille. о детей для вас Et la это- question des это enfants, pour важно? vous, c'est Конечно. important, oui. Oui, Это oui. важный вопрос, да? Да.
У меня Je нет n'ai pas детей, я d'enfants et je очень veux хочу. absolument avoir des enfants. И последний вопрос. Ваш хобби, Vos hobbies, что qu'est-ce que вы vous aimez любите faire? Кроме En dehors du путешествовать и voyage et работать, du travail, я люблю J'aime danser. танцевать, я хожу на уроки je сальсы prends и des cours de бачаты. salsa, bachata. Вот. Сальса? Да, сальса и бачата. Вот. Я люблю J'aime faire de la фотографировать. photographie. Тоже я прошла курсы, и я люблю J'aime faire des фотографировать. photographies. Вот. И плюс ко всему я еще учу Et aussi, английский. j'apprends Я не знаю, l'anglais. это относится к Je ne sais pas si c'est un хобби или hobby ou pas. это уже просто как... Ну, значит, вам нравится изучать английский Donc vous aimez язык. apprendre l'anglais. Ну, это хорошо, потому что Mm. это главные задачи, когда вы... Я по-английски говорю, в принципе, уже более-менее. Je parle то assez есть bien en у anglais меня déjà. уровень J'ai un niveau интермедиат. intermédiaire. Ага. Меня нормально понимают, вот, даже up intermediate, вот, поэтому я стараюсь его поддерживать. Хорошо. Спасибо большое. И вам спасибо. Было очень интересно.